23 и 24 августа с передовых командных пунктов докладывали кадровые военные, не призывники, не добровольцы, которые, может быть, не имели боевого опыта, не бабушки с рынка звонили по мобильному телефону, а кадровые военные высокого ранга докладывали о составе и направлении движения российских колонн, в которых было там по 100 единиц бронетехники. Они докладывали это начальнику генерального штаба Муженко, его заместителю, который возглавлял штаб по антитеррористической операции, генералу Назарову, докладывали Гелитею. Но, как правило, Назаров и Муженко отвечали, Гелитей вообще ничего не отвечал, а Назаров и Муженко отвечали либо нецензурной бранью, либо угрозами привлечь к уголовной ответственности, посадить в тюрьму офицеров за то, что они сеют панику и никаких решений не принималось. Армия – это организм, который действует на основании приказов. То есть каждый военный ждет приказа. Так вот, они докладывали обстановку, в ответ получали нецензурную брань и никакого решения. Все это происходило накануне подготовки и проведения парада в Киеве. И, к большому сожалению, эти господа, они надраивали свои сапоги, и готовились получать ордена и очередные звезды и, наверное, это их беспокоило в первую очередь. Так вот, когда ворвались эти колонны и произошло окружение Лавайска, то опять-таки было несколько дней для того, чтобы э, принять решение и вывести из окружения. Там, возможно, были разные варианты решения, но их нужно было принимать. Но в ответ на запросы, которые поступали от командования уже сектора Б, которая оказалась в Иловайском котле от генерала Хамчака, опять-таки все ответы были «Ждите, ждите, ждите, идет подмога». Вот знаете, о чем предпочитает молчать Муженко и Назаров, бывший начальник штаба АТО, они молчат о двух попытках имитации деблокирования Лавайского котла – я, я напомню, что происходило э, в то время э, на банковой под администрацией президента и на Воздуховлоском проспекте под Минобороны и Генеральным штабом стояли родные и близкие э, тех наших э, военных, которые находились в Олавайском котле и требовали принятия решения какого-то. Потому что ну, они знали, так сказать, э, все равно э, поток информации, связи и так далее, они понимали и знали обстановку. И ответом было «помощь идет». Но представьте себе, когда на деблокировании Лавайска, которые окружили четыре э, э, полноразмерных, хорошо вооруженных, накормленных, обмундированных российских батальонных тактических группы, примерно 4 тысячи человек из боеспособных частей российской армии, и они были усилены примерно 500 наемниками. Среди них были чеченцы, имеющие опыт двух чеченских войн, так сказать. другие наемники, преимущественно российские наемники и вкрапления украинского криминалитета. Так вот, против вот такой группировки дважды посылали в бой на деблокирование роты. Первый раз роту 51-й бригады и второй раз сводную родную тактическую группу 92-й бригады из Харьковской области. Практически на верную смерть. Что и произошло. Мы когда хотели опросить на заседании комиссии кого-то из командиров вот этой родной тактической группы 92-й бригады, нам не удалось, потому что они все погибли. Об этом тяжело говорить, это все это тяжело вспоминать, но хочу сказать, что, конечно, вот основное чувство, которое есть в душе, это такая злость очень жесткая по отношению к тем людям, которые виноваты в том, что произошло. И в число виновных наша комиссия, безусловно, отнесла и Петра Порошенко, потому что, по сути дела, ну вот, скажем, основой всего того, что произошло, явилась дезорганизация управления войсками, вообще обороной страны. Потому что для президента, как гаранта Конституции, наверное, закон должен был быть на первом месте. И я напомню о том, что у нас есть такой закон об обороне страны, и там есть такая первая, четвертая статьи, которые дают первые признаки агрессии, и там есть шесть признаков агрессии, пять у нас были на лицо. Четвертая статья, она говорит о том, что в этом случае должно делаться. Этот закон не исполнялся. Более того, не был введен в действие так называемый план обороны страны. Он имеет очень длинное название, но это план, который четко регламентирует действия военных, гражданских властей, всех силовых структур, местных администраций. То есть он в полном своем объеме есть в двух экземплярах, один у президента, это совершенно секретный документ, а второй у начальника генерального штаба. А дальше есть отдельные части этого плана, так сказать, у тех, кому положено в определенный час по команде распечатать этот пакет и там четко регламентированные действия.